Так, на Тирана втором решил поменять колодки за 2 года. За 2 года вот что произошло. Уже по металлу начало лязгать. Вот металл прям подшоркался, блестит. Уже начало шоркать вот по этому кругу. Потом лязгание получилось. Диск, да, уже прилично сшорканный. Вот бортик его. А до этого у меня что происходило? Значит, колодка вылетала. Либо та, либо это вылетала. Вылетала из-за чего? То, что диск зашорканный, колодка становилась меньше. И вот в этом месте, вот здесь, либо вот здесь, вот тут вот, был большой проем. И она туда ускальзывала. Оставалась одна, получается, либо с той, либо с этой. Ну, понятное дело, я нашел причину, поэтому взял сварочный аппарат. Вот здесь вот, вот здесь навар сделал металла, вот здесь. Так. И вот тут вот тоже навар, то есть она стала меньше. С этой стороны то же самое, вот с этой стороны. То есть всю эту балду я снял, открутил, проварил эту сторону и ту сторону. Все это прекратилось, больше у меня такого не происходит. Ну и по ходу дела, так, сейчас покажу, какие колодки я использую. А здесь я разобрал, шпильки меняю. Шпильки я ставлю плотнеевые. Так, вот они, тормозные колодки. Blueprint. Вот, Тирана 2. Стоят они 8000. Ну, еще даже не вскрывала. Второй раз покупаю. Ну, вот она. Колодки весьма увесистые. Вот толщина их. Заказывал в магазине Светофор в городе Нур-Султан по Абая, где 12 месяцев, маленький магазин. Так, ну в общем вот так, по колодкам понятно. Шпильки, вот неводские шпильки, только задние. Передние, оказывается, они вот так, короче. Гайки, все это я повыбивал старое. Вот я их запрессовал. Здесь старая стоит и запрессовка. Значит, что приходится вот такую точку иногда делать. Залазит нормально, забивается. Но иногда происходит вот такое вот, то есть вот выбивает она. Ну, уже здесь гнезда были разбиты, где-то узкая, где-то широкая. Ну, в общем, все нормально получилось. Уже не первый раз ставлю. Здесь у меня на заднем колесе тоже ниловские шпильки, но вот они, ну сколько витков сидят, какие-то затянулись, какие-то нет. Поэтому лето отъездил, нормально держится. Надо их просто углубить. Вот это хорошо затянулось. Это еще более-менее лучше. Эти еще нет, эти надо будет выбивать, наверное, по новой делать.